кажется, нас просто кто-то пытается обмануть. Как говорится, доверяй, но проверяй. Давайте проверим. Берем тот самый твердый шампунь. Ну, во-первых, пенится он очень хорошо. Главное соблюдать два правила. Это мыть голову теплой водой и тереть только кожу головы подушечками пальцев. Ну и теперь важный момент. Они скрипят. А это уже высушенные волосы после этого шампуня, и это просто восторг.